Меня зовут Эдик. Я занимаюсь там несколькими направлениями в плане бизнеса, но одно из основных – это аквадизайн, вот водопады по Очень интересная такая штука. Я, в принципе, сам хорошо там раскручиваю, раскрутил, в принципе, сайт, где-то он там был на первых местах, и к контекстной рекламе я всегда относился так, что это дорого, это постоянно нужно платить, лучше я один раз раскручу, и как бы все будет хорошо. Но потом пришло, в принципе, понимание того, что есть много людей, которые как бы не попадают на мой сайт, которых я могу себе привлечь с помощью контекстной рекламы. Ну, естественно, я дал задание там своей подчиненной, которая там как-то настроила контекстную рекламу, и вроде бы даже где-то она там показывалась. А меня очень раздражало, что она где-то внизу или где-то справа, и ее никто не видит, и, в общем, и хотя и забиралось немножко денег. Вот. Ну, Но потом мы на бизнес молоде познакомились с Андреем, в принципе, он, я так понимаю, ну тогда я думал, там, вроде бы он понимает хорошо, думаю, ну попробуем. Вот, я как бы договорился, мы начали сотрудничать, потом меня поразило то, что мое объявление было на самом верхнем месте, это меня очень порадовало, потому что как так сделать, я не знал. Естественно, Андрей это все объяснил, что там нужно повышать клик. То есть те знания, которые я там читал в интернете, да, про Яндекс настройку, они были, конечно, хорошие, но в данном случае это было намного проще, что я отдал это, и я не думал об этом, и я знал, что оно ну, делается правильно, и я видел конкретный результат. Я вводил запрос, реклама была. Что еще радует сотрудничество с Андреем, это поддержка, можно позвонить, постоянно он там сможет объяснить, рассказать, может задать вопросы, почему так, да тут ответ, почему оно так, потому что так надо, вот, ну, то есть, поэтому, если вы хотите запускать рекламу, то я советую вам просто выбрать человека, в данном случае это может быть Андрей, вы можете его выбрать и посмотреть результат, а уж если там что-то будет не то, то уже в любой момент можно будет там, пересмотреть сотрудничество.